Я скажу, что так, что играет там э, двойную игру. Возможно. А кому выгодна, эта двойная игра? Свою репутацию убивать. Америки вредит, теряет поддержку, с союзниками рассорился. Единственное, что сближается с врагом, только же вопрос в том, что враг это не просто противоположная футбольная команда в манишках другого цвета, это другая культура и парадигма, с которой идет, скажем так, противостояние на всех уровнях, потому что разные взгляды на жизнь. Поэтому от того, что два лидера обнимаются и целуются, от этого два совершенно разных культурных... Вот этих форматов они каким образом все равно не будут мириться. Ну, а кому выгодна ну, эта вот, игра? Скажите мне, вот откуда вы столько набрались вообще, ну, в лексиконе, в голове? А подсветите, в чем я ошибся, и будем это обсуждать. Ну, давай, ну, ладно, а вы хотите обсудить? А, ну, можете просто сказать, что это... Ну и переключиться. Я не знаю. Вы же про политику хотели говорить. Вы хотите обсудить. Если не согласны, давайте контрутверждение. Я не согласен. Давайте контрутверждение. А в чем тот согласен? Не согласен в том, что мое мировоззрение немножко по-другому. Вот, ваше по-другому. Мое мировоззрение родило сейчас то утверждение, которое вы услышали. Вы с ним не согласны. В чем? Что именно родило ваше мировоззрение? Да, вы сказали, что э, выступает Трамп вот, вот, в, таком ситуации, в такой ситуации, а нужно было выступать в такой. Я так не говорил. Я ни, ни слова не сказал, нужно было. Давайте повторим. Я сказал, что то, что он делает, вот помню. глобально даже ссорится со своими идейными союзниками и братается со своими идейными врагами. Идея не меняется, а братание ага. появляется. Вы, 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 даже не, вы даже не помните, о чем говорю? Я говорю, что они играют в двойную игру. Да что это означает? Так расшифруйте теперь, что значит двойную игру. Ну, только сейчас. Да ты чему... же вы ж взрослый дядька, вы же сразу говорите процессы. Такого-то числа произошла такое то встреча, такое решение, ввели Я закон. Что значит играют в двойную не игру? Не что не это означает? не процессы? То, что они играют в двойную игру. Ну, что это означает? кошки мышки. Это, это, вы понимаете, кошки-мышки, это фигуральное ваше объяснение, а теперь давайте фактически, как, что вы имеете в виду? Вот. Трамп еще в своей книге сказал, что похвалить Путина, это значит выиграть всю историю свою. Вы, вы Трампа книжку читали, биографию? Конечно. Так что такое кошки-мышки?